Я пришел сюда, потому что, во-первых, годовщина была особого значения. Значит, 20 лет независимости – это уже срок. Это не шутка, это не импровизация, это уже часть жизни практически поколения. Поэтому мне было приятно приезжать сюда и смотреть своими глазами. Потому что, как будто странно, но я первый раз здесь. Много раз был на Кавказе, много раз был в Южной Осетии из-за исторических причин. Я оказался там первый журналист, когда началась Первая война. Я оказался там, поэтому я был свидетель, а после этого я переходил границу огня, линии огня, и пошел в Тбилиси и сделал интервью с Гамсакурдия. Удручающее интервью, я потом писал, и кто-то переводил мою статью из итальянского на русском, и получается, что в Южной Осетии все знали, что я был там, и, конечно, хвалили вот эту статью, потому что я сказал правду просто. Вот, из-за этого начала моя кавказская история, скажем так. Но в Абхазии не получилось до сих пор. Но я считаю, что ваш опыт очень большой, и что надо здесь, я бы не сказал восстановить правду, что это сложное дело. Я бы сказал так, все это время и для Абхазии, и для Южной Осетии, даже когда я был в Европейском парламенте, я попытался объяснить, что здесь вопрос, первоначальный вопрос, это о реализме. Что это за, что хочу сказать? Что до того, чтобы объяснить, кто прав и кто не прав, до того, чтобы восстановить историю, как она была, все, что это довольно сложно для людей, которые живут очень далеко, которые ничего не знают и так далее. Самое элементарное это сказать, что это понимать, что нужно здесь реализм, что возвращение назад невозможно. А если возвращение назад невозможно, это первый пункт. Как можно вынудить народ вернуться назад после такой истории освобождения? Это просто невозможно. А когда я был в парламенте, я объяснил, вы не можете предлагать абхазскому народу или южно-осетинскому народу вернуться назад. Потому что это означает, что вы предлагаете им потерять жизнь. Не только свободу, жизнь. Вот. Это поэтому нереально. Значит, надо признать реальность. История изменилась. Изменилась, есть очень четкие причины. Но, во-первых, надо понимать, что история изменилась. И вернуться назад невозможно. Все. После этого единственный разумный вариант – это отказаться от насилия. Ну, просто вычеркивать. Не будет больше насилия. Это для вас, для абхазцев, это для южно-осетинцев, это для грузин. Давайте прекратим. Вот и все. Ситуация ясна. Прекратить войну – это самое важное. Начинаем дискутировать спокойно. Это новая история и для вас, и для других. А это оттуда не происходит. Оттуда продолжает, конечно, идея преимущества, идея, как говорят, вернуться назад. Вот это нереалистично. Вот. Поэтому это первый, я сказал, первая моя мысль, это чтобы люди в Европе поняли, что ситуация изменилась. Это уже первый скачок, скажем. Если удается этого понимать, потом, я думаю, что переговоры могут начинать и с Европой, и с другими странами мира и так далее. Первый. Второе, очень важное, для меня важное. Я уже это сделал, но сейчас я буду делать больше и более, как сказать, четко и основательно. Здесь надо доказать, что абхазский народ – это народ, который имеет свою идентичность. Вот очень важно. Знаете почему? Может быть, для вас, абхазцев, это как наивно сказать, но для Европы это не наивно.
Я знаю досконально. Объясняю. Многие на Западе считают, что абхазская проблема или южно-осетинская проблема – это последствия Советской империи. А это не то. И поэтому вот, например, один очень важный пример. Ваш язык. Язык – это народ. Народ, по существу, это его язык. И не понимая языка, не знаешь даже народ. Я это понял. Мой опыт России мне давал такой простор. Как итальянец, мы многоэтнический народ. Это очень просто. Все итальянцы. А пришел в Советский Союз тогда и видел, как много народов оказались в одной территории. Конечно, это огромная территория, все-таки были много разных люди совершенно. Ну вот, я понял разницу между народами. Что это означает, что кто-то выше и кто-то ниже. Не об этом речь идет. Разница все-таки. Мужчина это не женщина. Вот. Я не говорю, что мужчина лучше, чем женщина или наоборот. Говорю, просто разные. Это тоже реализм. Но, вот. А здесь, понимаете, объяснит, что абхазский народ имеет свой язык. И свой язык очень сложный, совершенно своеобразный, который ничего общего не имеет с другими европейскими языками. И что ваш язык это совершенно другой от грузинского языка. Вот очень важно понимать. Этот народ даже с самого начала, исконно, имеет другие корни. И поэтому, конечно, можно сожить без войны. Но все-таки это не Россия, это абхазский народ. И значит, что абхазский народ это не последствия России, или что-нибудь, какие-то последние части, последняя капля. Это отдельно. И поэтому очень важно, потому что в политическом смысле все говорят, вот, Россия хочет сохранить его, как сказать, влияние на эту часть территории. Но если это так, вот это абхазский народ исчезает, как будто он только последствия другого. А я считаю, что это большая ошибка. Это историческая ошибка из тех, которые не понимают. Вот. Поэтому я буду писать много о вашем языке. О собственном вашем языке. Между прочим, то же самое. Южная Осетия тоже имеет другой язык. Однажды я выступил по телевидению в Италии. Я рассказал, что там говорят по-осетинскому. А все смотрели на меня с удивлением. А как, не русские? А я говорю, не русские, они осетинцы, понимаете? Так много осетинцев, то у них есть язык. А как абхазцы, так много абхазцев, потому что у них есть язык собственный. Это история их. И поэтому они имеют полное право это сохранить в полном объеме. Это их история, это их жизнь. Это, я повторяю, язык – это народ. Это очень важно, это дело. И даже я думаю, у меня такое впечатление, что если я буду иметь такая возможность объяснить такие свойства, это уже будет облегчать намного ситуацию. Люди будут начинать думать, что есть субъекты, коллективный субъект истории. И здесь надо уважать все коллективные субъекты истории. Все в этом, неважно, большой или маленький народ, неважно совершенно, в этом смысле все находятся в одном плане. Большая, гигантский Китай и маленький абхазский народ. Никакая разница. Здесь на уровне прав людей сохранить себя, это очевидно, это одно и то же. Вот это, на этом базе я буду строить мою работу. Помочь вашей независимости. В культурном, если вы хотите, в культурном плане, больше, чем юридическом. Конечно, я знаю все причины. Я знаю, что Абхазия была, как мне сказал один из моих друзей, сказал, Абхазия был подарок Грузию со стороны Сталина. Ничего больше, ничего не меньше. Он решил, что не существует абхазский народ, и ставил Абхазию внутри Грузии.
Но это было решение одного человека. Можно, конечно, обсуждать, ошибся, почему ошибся, и почему так и делал, он грузин, и почему он был руководителем Советского Союза, не важно. Важно, что в историческом плане ничего не имеет, никакое значения не имеет. Это человек, который принял решение. Я подарил грузинам часть мира. Абхазию. Как я помню, это довольно смешно. Как Хрущев подарил Украину, Крым. То же самое, одно и то же. Но вдруг один человек большой находится у власти и говорит, значит, Украину дадим. Конечно, в его голове было, что в истории всех веков Украина будет в составе Советского Союза. И поэтому проблем не будет. Думал, ошибся, конечно, знаю. Ошибся Хрущев, ошибся тоже Сталин. А абхазский народ имеет право сказать, нет, мы не часто Грузии, мы отдельно, всегда были отдельно, много веков отдельно. Наш язык, опять повторяю, создаваться в истории. Это не ваш язык, а мы не вы. Потому что парадоксально, европейцы должны быть те, которые лучше всех остальных понимают. Первоначальный эксперимент построения Европы был базирован на идее создать новое государство широкомасштабное на базе присутствия мультикультурной ситуации, мультиязыковой ситуации, мультиисторической и народной ситуации. Вот Италия, Франция, Германия, очень разные, совершенно разные народы, без войны. Вот единственное. В истории человечества никогда не было, нет ни один случай, когда государство формировалось без войны. Вот, все, и смотрите назад, вы понимаете, что действительно никогда этого не было. Вот, вдруг Европа говорит, мы можем создать такое государство по-новому, без войны, договаривайся. Вот. А в Европе не понимают проблему разницы. Как будто после этого эксперимента, после кризиса этого эксперимента, можно так сказать, возвращается идея неоколониализма. Внутри Европы и вне Европы. Вот. И я считаю, что это тоже очень важно. Использовать Абхазию как пример, что надо понимать разницу, но не надо навязать никому разница. Вот. Это третий пункт очень, очень важный. И, конечно, последний пункт, но не менее важный из других, это мир. Если мы продолжаем думать, что противоречия, которые имеют объективный характер или исторический характер, который можно понимать, если не оправдать, если не понимаем, что эти противоречия – это уже факты истории, и то надо решать без войны, будет плохо для всех, не только между абхазами и грузинами. Это проблема, которая везде возникает снова. Мы должны учить разговаривать, значит, обменять опыт, мнениями, исключая войну. Потому что война все равно ничего не решает. На таких процессах, на таких сложностях война только дает иллюзию, что решает. На некоторое короткое время, а потом опять спихнут. Потому что, я помню, был большой русский писатель, который сказал, что надо ходить человеческим шагом. Человеческий – это очень глубокая мысль. Ты можешь делать переворот, ты можешь делать революции, но если ты двигаешься быстрее, чем человеческим шагом, потом тебе приходится вернуться назад. Нет другого варианта. Потому что люди – это люди. У нас есть
наше физическое, психологическое время развития. Мы не можем отказаться от нашей эволюции. Мы дети эволюции. А когда нас толкают насильственно, результат будет обязательно необходимость возвращаться назад. Вот. Поэтому вот эта часть разговора, это очень важно. На сегодняшний день я начал сказать, надо быть реалистами. Вернуться назад, это будет невозможно, особенно здесь, вообще невозможно. Просить у абхазцев вернуться назад означает, чтобы они должны отказаться от их жизни, не только от их убеждений, это их жизнь. Я повторяю, не только убеждение, не только свободу, это жизнь. И этого никому не имеет права просить одному человеку или одному народу. Ни Европа, ни мир, ни он не имеет такой права. Поэтому я в вашу сторону, потому что в какой-то мере вы представляете пример цивилизации, которая защищает себя. И я считаю, что это фундаментально. Для всего мира фундаментально. Это вы маленький народ, но тем не менее, я сегодня сделал тост, но, понимаете, тосты обычно похваляют те, которые слушают. А я думаю, что это символически очень сильно. Значит, я сегодня пришел в Абхазию, Сухум, и видел, встретился с маленьким народом, с величайшей историей и с гигантским будущим. Вот мое желание для всех вас, потому что считаю, что это желание, если осуществляется, будет часто наших побед общих, человеческих.